Всем привет, друзья! С вами, как всегда, Сплит Клим. Сегодня у нас очередной, уже второй выезд по гарантии. Словил клина вентилятор охлаждения. Компрессор все еще в идеальном состоянии. Клиент вовремя заметил неполадку, обратился к нам. Все живое, кроме вклинившего вентилятора охлаждения. Поставили уже новый. Сейчас поменяем крыльчатку на старую. И все будет отлично работать.